Многодетной матери Асель Мукамбетовой денег едва хватает на покупку 3 мешков муки. Ежемесячно государство выплачивает ей пособие по малообеспеченности. Смешные 3500 сомов. И это на 5 ребятишек. Денег ни на что не хватает. Только за одного ребенка в школу мне нужно платить 3500 сомов на ремонт и прочие нужды. Младших детей в детский сад у меня нет возможности отдать. Туда тоже нужны деньги, которых у меня нет. О своем законопроекте о государственных пособиях депутат нового созыва рассказывает журналистам с большим удовольствием. Первым детищем в законотворческой деятельности Улан Примов гордится и, не стесняясь, расхваливает. По предварительной оценке, этот законопроект охватывает 170 тысяч с лишним детей. А для этого из бюджета потребуется дополнительно 1 748 000 000 сомов. И я думаю, что это со стороны государства, а также послужит каким-то особым толчком для поддержания наших социально уязвимых слоев населения. Однако эксперты разглядели в законопроекте ряд недостатков. Дело в том, что в систему назначения пособий по малообеспеченности депутаты хотят включить все семьи с пенсионерами по возрасту, а это и состоятельные пенсионеры-судьи, бывшие прокуроры и чиновники, у которых пенсия значительно выше прожиточного минимума. Таких по стране 55% от общей численности. Получается, пособия будут получать в том числе и те, кто в нем не особо нуждается. Самые бедные слои населения, они все-таки должны поддерживаться государством на достойном уровне. Но сегодняшний размер пособия 705 сом, это минимальный размер. Средний размер пособия 767 сом в месяц. То есть этих средств однозначно не хватает даже на продукты питания. На вопрос о том, зачем депутаты хотят принять законы, вызвавшие нарекания общественности, депутат Примов ясного ответа найти не смог. Ознакомились с нареканиями, а также с предложениями неправительственных организаций. Я хотел бы сказать, что эти пособия, которые будут выдаваться на местном уровне, обязательно местные власти будут определять перечень людей, которые будут получать эти ежемесячные пособия. Эксперты же советуют вместо сложной системы назначения пособий просто увеличить их размер. Шавкат Тургаев, Азат Антымаков. В настоящее время Бишкек, Кыргызстан.